И вот мы видим, что наши, так сказать, конкуренты, вот Янтарь, приводят Ростроповича. И позвонили ему, показали, все прекрасно, все хорошо. Но, какой бы ни был, он все-таки говорит, а вот эти другие колокола, их как вот, можно я их послушаю тоже, чтобы мне сравнить? А мы стоим, метров 10, все слышим. Они говорят, нет, говорит, тут звонарей нету, которые на них могут звонить, а мы в них звонить не имеем права. Понимаете? Мы тоже не набрались наглости, не подошли, не сказали, вот мы здесь. Вот, чистый эксперимент. Промолчали. И вот, значит, когда был конкурс, одна из самых таких эффектных было моментов, что дают заключение Ростроповича, что эти колокола лучше. Лучше, чем что. Знаете, вот. То есть вот такой вот, и таких моментов было много. Главное то, что я хочу сказать, что здесь как раз проявилось именно и значение нашего святейшего патриарха, и митрополита Виналия, и то, что вот был такой проект переброски северных рек, который, скорее всего, он бы не получился, но обескровил бы, наверное, нашу страну и ускорили бы ее развал. Но даже если получился бы, то было бы катастрофически, были бы последствия. И вот ряд ученых выступили против, и один из них именно наш прихожанин, Сергей Николаевич. А сейчас он монах Варфоломей в монастыре в Костроме, в Ипатьевском. И вот мы к нему обратились, он нам подсказал, как сделать, каким путем пойти, как это все оформить, как это написать, как это организовать. И вот мы подготовили 2 альбома. Один из них попал к митрополиту Виналию, а второй к святейшему патриарху, Бурков помог. И они потом, патриарх с митрополитом, встречались, я так думаю, встречались, держа в руках одинаковые альбомы. Вот. И поэтому, когда уже в начале было первое заседание комиссии, это 29 декабря, там, благодаря записочке, которую мы передали митрополиту, нам слова не дали, но он прочитал, он отложил еще на месяц. А второе заседание тоже началось так же, как первое, тоже все дифирамбы нашим конкурентам. Но в результате они уже все, давайте, ничего не надо, больше выступать не надо, все готово, давайте голосовать. А владыка говорит, а есть ли еще другое мнение? А мы говорим, есть. А ну-ка давайте озвучьте.